Однажды в далеком селении жил мудрец, чья слава о доброте и рассудительности разошлась далеко за пределы его родных мест. Люди приходили к нему за советом, за поддержкой, за спокойствием, которое исходило от его слов и взглядов. Но там же, в том селении, жил человек с совсем другим характером. Он был груб, вспыльчив и завистлив. Люди стороной обходили его, ибо знали, разговор с ним не приносит радости. Этот человек завидовал мудрецу, его уважению, его спокойствию. Однажды он решил испытать мудреца на прочность. Он подошел к нему на улице, при всех людях, и громко сказал: «Ты не мудрец, ты обманщик. Твои слова пусты, а твои ученики — глупцы. Ты ничего не стоишь». Толпа замерла в ожидании ответа. Все знали, сейчас мудрец поставит обидчика на место, ведь у него всегда был острый ум и убедительные слова. Но мудрец лишь спокойно посмотрел на него и сказал: «Возможно, ты прав». Глупец растерялся, но, желая сохранить свое превосходство, вновь сказал: «Видите, даже он сам признает свою глупость». Он отвернулся и с торжеством ушел. Толпа начала роптать, кто-то осуждал глупца, кто-то не понимал, почему мудрец не защитился. Один из учеников подошел к учителю и спросил: «Учитель, почему вы позволили ему так с вами обращаться? Почему не поставили его на место? Ведь он несправедлив и груб». Мудрец посмотрел на ученика с доброй улыбкой и ответил: «Если кто-то хочет подарить тебе яд, но ты не возьмешь его, кому он останется? Если человек хочет обидеть, но ты не принимаешь обиду в свое сердце, разве она станет твоей? Но люди подумают, что вы слабы, раз не ответили». Удивился ученик. «Пусть думают, как хотят», — сказал мудрец. «Сила не в словах, а в тишине, не в спорах, а в покое сердца. Спор с глупцом, как борьба с грязью, даже если ты прав. Ты все равно запачкаешься». После этих слов ученик задумался, а толпа молча разошлась, унося с собой тихий урок этого дня. Иногда лучший ответ — молчание. Потому что тот, кто по-настоящему мудр, не ищет победы над другими. Он ищет победу над собой, над гневом, над гордостью, над желанием доказать что-то миру. Если вам понравилась эта история, поддержите канал. Поставьте лайк, чтобы такие видео выходили чаще. Напишите в комментариях, как бы вы поступили на месте мудреца. И обязательно подпишитесь, чтобы не пропустить новые мудрые притчи и философские мысли.